Доброго времени суток! Я приветствую вас в мастерской Артсвау, и сегодня мы рисуем картину Ван Гога «Цветущие ветки миндаля». Для этого нам понадобится краска, немножко воды, кисточки, палитра и листик бумаги. Я уже выбрала голубой, но вы можете взять белый и раскрасить его в голубой цвет. Так, для начала нарисуем веточки. Возьмем коричневую и зеленую краску. Так. И кисточку. Так. С палитрой. Возьмем немножечко коричневой краски. Добавим зеленый. Вот. Добавим водички побольше. И начинаем рисовать. Начинаем снизу. Нарисуем сначала одну веточку, толстую у корней. Так. Водички добавляйте немножечко. Мы рисуем гуашью, но вы можете взять какую-нибудь другую краску, которая вам больше нравится. Далее с другой стороны у нас идут две небольшие веточки. Рисовать можете как хотите. Вот так. Переплетается у нас и вторая веточка. Так. Эту картину Ван Гог подарил своему брату на рождение племянника. Вот так. Рисуем веточки сверху. Еще одну. Вот так вот здесь еще одну нарисуем. Так. Добавим немножечко зеленого. Чтобы они у нас были более объемные и смотрелись интереснее. У вас может получиться немножечко по-другому, но в этом нет ничего страшного. Так, добавим немножечко коричневого.
Можете еще добавить желтый или белый. Вот такие у нас получаются веточки. На которых мы сейчас будем рисовать цветочки. Так, для того, чтобы нарисовать цветочки, возьмем немножко желтой краски, немножко белой и немножко зеленой. Так, я возьму и прям в палитру нанесу. Немножечко наложу красочки. Так, теперь немножечко зеленый сюда добавим. Вот так. И теперь немножечко желтый по краям. Теперь все это можно смешать. Добавить немножечко воды, чтобы она пожиже была. И теперь мы будем рисовать веточки пальчиками. Наносим немножечко краски на мизинчик и аккуратно начинаем рисовать. Вот, например, тут будет 3 лепесточка, а тут 5. И вот так постепенно. Вот здесь тоже 5 сделаю. Листиков. Вот здесь тоже 5. 3, 4, 5. Вот здесь 3. Еще водички, чтобы удобнее было набирать на пальчик. И продолжаем. Просто как хотите. Листики у нас растут хаотично. Даже бутончик. Здесь большой будет. Хочу большой, чтобы здесь был. Такой будет. Возьму еще беленькой красочки. Водички.
Ван Гог написал эту картину, вдохновляясь японской живописью. Если взглянуть на нее, то непонятно, с какого ракурса он ее писал. Так. Мы смотрим, и у нас складывается ощущение, что миндаль цветет прямо на небе. Так, ну еще вот здесь сделаю. Такой желтоватый получился. И так, вот здесь маленький сделаю такой. Здесь. Рисуется очень просто, а получается очень красиво. Так, ну и последний куда-нибудь цветочек. Так, так, так. Ну пусть будет сюда. Так. Все, теперь можете еще немножечко подрисовать, добавить красок к своей цветочке. Розовых, зеленых, желтеньких. Чуть-чуть можете добавить беленького в деревне, в деревья. И все.
Наша картина готова. Всем спасибо за внимание. Не забудьте помыть руки. Всего вам хорошего. До свидания.